Բարև ձեզ, եթերում բանաձև նախագիծն է։ Երևանում օրերս տեղի ունեցավ բացառիկ ներկայացական համաժողով, որի մասնակիցները եւ փորձագետները Ռուսաստանից են, Վրաստանից, նույնիսկ Ադրբեջանից, Իրանից եւ Լիբանանից։ Այս հավաքին խոսեց տարածաշրջանային զարգացումների մասին, այն իմաստով, որ տարածաշրջանը գնալով ավելի հետաքրքիր է դառնում, ինչպես գիտեք, միայն հարավային Կովկասում կա 3 երկի, 3 քաղաքական առաջնահերթություններով եւ 3 քաղաքական տարբեր հեռանկարներով։ Էլչեն խոսում հարևանների Ռուսաստան Իրանի եւ Թուրքիայի մասին։ Այս իմաստով տարածաշրջանային վերլուծությունը դա հատկապես արևելքին ամենահետաքրքիր լրագրողական նյութն է, որ կարող է հետաքրքրել բոլորին, այդվում նաեւ հեռուստատեսողներին։ Համարոտ տեղեկանքից հետո համաժողովի մասին, համաժողովի մի քանի մասնակից կհյուրընկալի Բանաձևի տաղավարում եւ մենք կխոսենք, թե ինչ է կատարվում Հարավային Կովկասում։ Իդեպ այսօր, ինչպես հայտնի է, իր 40-ժամյա մամուլի ասուլիսով հանդես եկավ նաեւ Ռուսաստանի Դաշնության նախագահ Վլադիմիր Պուտինը, այդ առիթով եւ նրա հնչած մտքերի վերաբերյալ կխոսեն նաեւ ռուսփորձագետները։ Այս ամենը գովազդեց եւ տեղեկանքից անմիջապես հետո։ Տարածաշրջանի երկրներից Երևան ժամանած փորձագետները քննարկել են մերձավոր արևելքում եւ Կովկասում անվտանգության եւ համագործակցության հեռանկարները։ Երկու տարածաշրջանում էլ ազդեցության գոտիների համար ակտիվ մրցակցություն է։ Հարավային Կովկասում, որտեղ կոնֆլիկտներն անպակաս են, իրենց շահերն են հետապնդում տարածաշրջանային եւ գլոբալ խոշոր խաղացողները, ինչպես Իրանն ու Թուրքիան, Ռուսաստանն ու Միացյալ Նահանգները։ Երեք հարավկովկասյան հանրապետություններում այս տարի նախագահի ընտրություններ եղան։ Նորընտիր նախագահները ժամանակային ռեսուրս ունեն շրջադարձային որոշումներ ընդունելու եւ կոնֆլիկտները լուծելու համար։ Ադրբեջանցի փորձագետը կրկնում է պաշտոնական Բաքվի թեզը. ՀՀԿ Միսկի խումբը սպառել է իրեն եւ այլևս իզորու չէ հակամարտության լուծմանը հասնել։ Նրա կարծիքով ՀՀԿ Միսկի խմբի համանախագահները բարի կամքի դեսպանների դեր են կատարում։ Համանախագահող երկրները եւ առաջին հերթին Ռուսաստանը հետաքրքրված չէ հակամարտության լուծման հարցում։ Ղարաբաղի խնդիրը լավ հնարավորություն է Ռուսաստանի համար ազդելու Հայաստանի եւ Ադրբեջանի արտաքին քաղաքականության վրա, մանիպուլյացիաների դիմելու համար։ Փորձագետները Արցախյան հակամարտությունը դիտարկեցին տարածաշրջանում ինտեգրացման գործընթացների համատեքստում։ Մասնավորապես հաշվի է առնվում Հայաստանի ՀԱՊԿ անդամ լինելը եւ ապագայում անդամակցությունը Մաքսային Միությանը, որով Հայաստանի անվտանգությունը ավելի է ամրապնդվելու։ Ռուս փորձագետ Միխայել Չեռնովը անդրադարձավ հնարավոր պատերազմի դեպքում ՀԱՊԿ անդամ Ռուսաստանի հնարավոր քայլերին։ Պատասխանելով ադրբեջանցի պատվիրակի պնդումներին, նա նշեց, որ պատերազմը ծերընդու չէ ոչ տարածաշրջանի երկրներին, ոչ էլ խոշոր խաղացողներին, բայց եթե Արցախում պատերազմ սկսվի, կրկնվելու է հարավոսական սցենարը՝ անվտանգության եւ համագործակցության բանաձևը։ Եվ տարածաշրջանային զարգացումների մասին այսօր խոսելու ենք նախ կազմակերպիչներից Նորավան գիտակրթական հիմնադրամի փոխտնօրեն Սևակ Սարուխանյանի հետ եւ Գոլաս Ռուսաստանի հասարակական քաղաքական հետազոտությունների կենտրոնի տնօրեն Վլադիմիր Եվսեևի եւ Գոլաս Ռոսիա ռադիոկայանի խմբագրի տեղակալ Արկադի Բեյնենսոնի հետ։ Здравствуйте, господа. Здравствуйте. Во-первых, сегодня прошла пресс-конференция Владимира Путина, уже 9-я. Вы в курсе, о чем говорил президент России? И самое главное, как вы оцениваете российский-украинский новый договор? Давайте с вас. Да, я только что вернулся с Европы. Я был в Германии, был и в Польше. Могу сказать, конечно, вот этот разгул антироссийских отношений в СМИ просто зашкаливает. В Европе. В Польше проходят митинги, в которых участвуют представители Западной Украины. Вы знаете, был трагический случай в отношении российского посольства. Поэтому в Европе идет очень серьезный, я бы сказал так, накат на Россию. Но если посмотреть объективно, то, конечно, Украина сама виновата, что хотела много получить из стороны России и Европейского Союза. А потом, ведь Россия сделала реальные предложения, а Европейский Союз в основном предложил вымысел. И поэтому, с этой точки зрения, то, что Украина пока осталась на российском предложении, это для украинцев лучше. Но они же верят в миф, они верят в свободу передвижений, верят в то, что им дадут работу. Это все миф. И с этой точки зрения, я думаю, надо быть объективным, потому что Россия предлагает реальные проекты, по которым украинцы будут жить лучше. Вы думаете, это был долгосрочный и краткосрочный выбор? Деньги металлом налом сейчас или европейское благополучие через 10 лет? Я думаю, что это был... Это выбор, выбор между терпением и рациональностью или что? Это все-таки выбор цивилизации, то, что, скажем так...
Я думаю, что это выбор между цивилизациями, и в результате, если бы Украина пошла или все-таки там решится пойти европейским путем, она не получит ни денег, ни, условно говоря, правильного цивилизационного выбора. Она, наоборот, потеряет все, потому что, как мы видим по странам Прибалтики, да, те страны, которые все-таки в 91-м году еще, если мы вспомним, поддались на тот соблазн, западный соблазн, соблазн западного пути, а промышленности у них нет, она разрушена. Суверенитета тоже нет как такового, да, потому что, ну, сами Прибалты, например, латыши называют свою страну 51-м штатом США, потому что ее руководство чаще бывает в американском посольстве, чем там в других каких-то международных организациях. Я думаю, что это действительно правильный, единственно правильный выбор Украины. И теперь, как ни странно, дело за Россией. Мы должны доказать, да, что мы действительно готовы принять Украину как свою сестринскую страну. Я даже могу сказать больше. Ведь Прибалтика потерял людей в отдельных государствах. До 30% населения выехало. По сути дела, столкнулись с огромными проблемами в пенсионном обеспечении, потому что часть работоспособного населения, причем значительная часть, просто уехала из страны. Вот к чему привело присоединение к Европейскому Союзу. Ну, как вы думаете, Россия все-таки что сделала? Перекупила Украину с Европы или дала выгодный? И самое главное, почему Россия не сделала демпинг цен, скажем, месяц тому назад, два месяца тому назад, почему ждали именно вот такого накала страстей в Майдане, а потом после этого решили вот, ладно, снижаем цену на Украину. Да. Знаете, я бы ответил словами Владимира Путина, который сегодня сказал. Россия сделала более выгодное предложение. Но нужно ли было делать это предложение раньше? Я думаю, что нет. Потому что до последнего времени Украина хотела в Европейский Союз, она и сейчас хочет. Но причем хочет, вы понимаете, не люди, которые вот показывают на улицах, а в основном хочет элита. Элита хочет в Европейский Союз, и, наверное, она с этого что-то получит. Люди реально потеряют, люди просто обмануты. Но они этого не понимают. С этой точки зрения, я думаю, что для России, наверное, было выгоднее это сделать тогда, когда вопрос решался. Потому что иначе бы, до момента, что произошло в Вильнюсе, Украина могла опять поменять точку зрения. Вот проблема. И еще плюс к этому нельзя забывать, да, то, что Россию и так обвиняли в том, что она оказывает какое-то якобы давление на Украину. И если бы к этому еще и прибавился... Ну, в принципе, Янукович тоже сказал, что у него есть, на него давит. Вот. И если бы к этому прибавилось еще продолжение России финансовое, да, то это совсем бы испортило имиджевую составляющую России в данной конкретной ситуации. И, кстати, что самое интересное, до сих пор остается самой большой загадкой, которая сейчас обсуждается во всех российских СМИ, не только СМИ, да, а что же Россия получит в результате этого соглашения, потому что явно там ничего, то есть, об этом никто не знает, но я не думаю, что наш президент, да, уж совсем так безвозмездно дал эти деньги. Наверное, какие-то соглашения все равно есть в той или иной форме. И это сейчас самая большая загадка и интрига. Вот зачем России вообще тому же на вот, союз? Вот смотрите, главное. Я просто хотел продолжить, что говорит коллега. Ведь посмотрите, что имеем мы реально с Украиной. Есть реальное сотрудничество в военно-технической сфере. Ну, например, двигатели, которые выпускаются на Украине, стоят на российской авиационной технике. Это совершенно реально, Россия это заметить не может и, наверное, не хочет. Есть серьезное сотрудничество в некоторых других сферах, и оно взаимовыгодное. Поэтому я считаю, что в краткосрочный период, наверное, Россия проиграла финансово. Но Россия вложилась в долгосрочный период, но это опять же в том случае, если Украина не сделает какое-то серьезное изменение опять на 180 градусов и опять не пойдет в Европейский Союз. В любом случае, я думаю, что выиграли люди, потому что украинцам при таком раскладе событий будет жить лучше. Другой вопрос, что просто не все это пока понимают. Ну, каким украинцам? Западным, восточным? Я думаю, будет жить лучше всем. Другой вопрос, что понятно, что это не решит вопрос раскола Украины. Вот одна из негатив, который возможен, это то, что все-таки ситуация в Украине будет более поляризовываться. Это да, между Западом и Востоком,
И, наверное, это одно из негативных последствий того, что произошло. Но, ну, по оценкам, ну, мы говорим о том, что есть много, скажем, политических анализов и политических анализов насчет того, кто сейчас стоит в Майдане и кто протестует. Но в то же время, где-то месяц тому назад, в этой же студии были эксперты из Украины, которые говорили, что где-то 80% страны за евроинтеграцию. То есть это не только 100 тысяч или 1 миллион украинцев, которые не поленились, пошли на Майдан. Это реально осознанный выбор между цивилизациями. То, что было, то, что есть, и то, что все знают, и то, что возможно будет, то, что они увидели уже в Европе. Я, если можно, я позволю ответить вам. Тут очень интересно, я как журналист наблюдал в интернете, в интернет-СМИ, в социальных сетях динамику изменений настроений людей, да, на Украине. Ну, по крайней мере, вот этот срез я имел возможность наблюдать. Не знаю, насколько он релевантен. Но, тем не менее, если вначале люди говорили, что мы за евроинтеграцию, вот просто вот я сужу по собственному опыту общения, то потом, когда Россия тоже, скажем так, не дремала на информационном поле, была предоставлена некоторая информация о том, что же на самом деле Украину ждет в результате евроинтеграции, начиная от реституции, которая вполне была себе реально в западных областях, то есть они бы остались без просто собственности, потому что туда пришли бы поляки, венгры и т.д. и т.п. Настроения начали меняться, начали люди говорить, нет, мы не за евроинтеграцию, мы не за отказ от России, мы против Януковича, бандугеть. Да? Угу. И потом уже, что самое интересное, начала появляться информация, в общем, что чуть ли не Майдан-то не был, собственно, инспирирован самой администрацией президента, ровно для того, чтобы сыграть на этом и получить в результате гораздо более выгодное предложение. Ну вот смотрите, значит, то, что я видел в Варшаве, да, в Варшаве были западные украинцы, там восточных украинцев не было, те, кто был на митингах. Но это, наверное, понятно, что именно они туда и приехали работать. Да? Угу. Если говорить в Украине, ну, Украина реально расколота приблизительно пополам. Конечно, может быть, не все понимают, что получат. И когда им очень много пообещали, может быть, больше людей поддержали евроинтеграцию. Потом, когда им объяснили, что на самом деле вы ничего не получите, а сколько вы потеряете, так маятник мог очнуться в обратную сторону. Но реально страна расколота, и это объективная данность. И вот в этих условиях любые вот такого рода решения, они всегда будут вести к какой-то дальнейшей поляризации, расколу государства, но расколу не физическому, а тому, что как бы государство и так не очень сильное. Оно будет еще больше будет трещать и создаваться внутренние проблемы. Вот социальная напряженность, она, я думаю, увеличится. В принципе, вот после российско-украинских всех этих договоренностей Россия не уступила Украину Европе или все-таки спасла Януковича? В том плане, что реально были и до сих пор есть протесты против импичмента правительства или против режима Януковича. То есть, что станет с политической будущим Януковича? Он останется, не останется? И какая гарантия, что после Януковича не придут ультралибералы или те евромайданцы, которые, ну, скажем, опять начнут ту же евроинтеграцию с Европейским Союзом? Знаете, я думаю, что вся элита в основном, она прозападная, основная масса. И я не стал бы говорить, что Юкович пророссийский. Поэтому с этой точки зрения для России важно не кто будет, вот Янукович будет или другой человек. Да? Россия хочет, чтобы Украина оставалась в зоне влияния. Не в зоне, Россия не собирается оккупировать Украину. Но Россия хочет, чтобы с Украиной можно было развивать нормальные отношения, партнерские. И с этой точки зрения, я думаю, дело не в самом Януковиче, который себя тоже ведет по-разному совершенно, как и все другие президенты. Речь идет о том, что Россия предложила вот такое развитие, и она сделала очень хорошее предложение. И поэтому с этой точки зрения она формально поддержала Януковича, но Россия не собирается делать ставку на него конкретно. Слава богу, сейчас стало руководство более умное, и оно делает ставку не на одного человека, который может поменяться, например, на Ющенко, Виктора Ющенко. Россия делает ставку все-таки больше на государство. И с этой точки зрения, я думаю, Россия не должна проиграть по-крупному. Я позволю себе дополнить коллегу, да, когда мы говорим о том, что Россия хочет оставить Украину в своей зоне влияния, ну, даже эта формулировка, да, она звучит, ну, так, чуть-чуть по-имперски. Коллега, опять же, совершенно правильно отметил, что это должна быть страна, Украина,
с российской точки зрения должна быть страной, с которой действительно можно разговаривать, а не вести себя как страны той же Прибалтики, да, там, когда любое российское предложение натыкается просто на глухую стену просто отказа, просто потому что. С ними вообще не важно разговаривать. И если Украина станет такой же по определенным причинам, да, то это, конечно, для России будет потеря. Ладно, с Украины давайте про Южный Кавказ. У нас сейчас в Кавказе новая ситуация. Есть Азербайджан, который не хочет ни в таможенный союз, ни в Европе. Она вот такая султанская страна, там нету оппозиции и нету таких никаких международных амбиций. Есть Армения, которая уже определилась с таможенным союзом, и есть Грузия, которая уже определилась с Европейским союзом. Возможно ли говорить о регионе как таковом, если есть три государства, которые ни в какие, кроме, скажем так, кроме границ, ничего общего друг с другом не имеют? Знаете, есть один плюс о том, что помимо трех государств, которые вы назвали, да, есть еще три государства, которые тоже находятся рядом. Это Российская Федерация, Исламская Республика Иран и Республика Турция. Угу. Вот эти три государства, они имеют общую точку зрения на некоторые проблемы. Ну, например, если говорить на проблемах, например, Нагорно-Карабахской республики, то и в России, и в Турции, и в Иране говорят, нам войны не надо. Это уже повод для некоторого обсуждения общего подхода к тому, что, может быть, нам создать какую-то систему безопасности. Второе, что очень важно, влияние США объективно в регионе ослабевает. По мере ослабевания влияния США возникают дополнительные ниши. И в этих условиях региональные игроки просто вынуждены начать какой-то свой активный поиск возможности построения вот этой системы безопасности, причем, я считаю, она должна быть внеблоковой, потому что блок — это всегда противостояние. И исходя из этого, можно подумать так, что если три государства договорятся, то каждое государство имеет свой союзник. Россия имеет Армению, да? Положим, Турция может поубедить Азербайджан, да? Можно совместно убеждать Грузию. В этих условиях можем выйти на какой-то приемлемый для всех вариант, цель которого одна — не допустить начала новой войны на Южном Кавказе, которая грозит и России, и Турции прямым вовлечением в конфликт на противоположных сторонах. Mm-hmm. Вот это создает новую реальность. Исходя из новой реальности, мы на своей вот конференции хотим предложить возможность, чтобы лидеры наших всех государств обсудили саму возможность принципиальную создания региональной системы безопасности внеблоковой. Вот это как бы идея, которую мы хотим предложить руководству наших государств. И есть еще одна составляющая, которая, на мой взгляд, может объединить даже государства, которые входят или не входят, да, в столь разные там системы кооперации или интеграции. Это транспортная составляющая. Вот коллега, один из наших коллег на конференции как раз предложил такую модель новой транспортной матрицы для Кавказа, которая, во-первых, даст сильный толчок развитию всего региона, и, во-вторых, действительно может стать неким таким связующим звеном между всеми тремя странами, если мы говорим о трех странах. Другой, конечно, вопрос, как, опять же, был прав коллега, для этого нужна воля руководства этих стран, что если какая-либо из этих стран просто по каким-либо причинам откажется, естественно, этот проект не реализуем. Но, с другой стороны, извините, внеблоковая кооперация или сотрудничество между странами, это, не скажу, что вредит национальным интересам Армении, но не исходит из внешнеполитического направления Армении. Армения вступила в ОТКБ и очень активно в ОТКБ, исходя из того, что есть устав ОТКБ о том, что если одна из стран будет агрессия на одну из стран, все члены ОТКБ должны реагировать. Это относится, во-первых, к Азербайджану, во-вторых, к Турции. То есть говорить о региональном сотрудничестве вне блока, это означает, что, бросить ОТКБ в корзину. И имея в виду и то, что Армения вступила в таможенный союз еще потому, что, как сказал президент России, то мы находимся на одном национальном безопасном системе, где после этого должна быть экономическая система. Если эта система уже не работает для нас, зачем мы тогда вступили в экономическую, в другую систему? Во-первых, речь может идти о том, что ОТКБ недостаточно единая организация. По проблеме, например, Нагорно-Карабахской республики есть разные точки зрения, кто там должен что сделать. Я думаю, что Армении надо думать не о том, как ОДКБ придет Армению защищать. Я могу вам гарантировать, что Россия придет Армению защищать. Я думаю, для Армении это достаточно. То же самое Турция даст обязательства Азербайджану.
И с этой точки зрения проблема, вот о которой мы говорим, она... военного сотрудничества между Азербайджаном значит, и Турцией. Турция является союзником Азербайджана, и она окажет полную помощь, а в случае конфликта гипотетического, она будет в этот конфликт втянута. Поэтому с этой точки зрения, вот конкретно этот конфликт, он не создает проблемы в том случае, если мы уходим от блоков. Наоборот, сейчас мы не можем решить проблему ни Нагорно-Карабахской республики, ни Абхазии, ни Южной Осетии. Мы уперлись в то, что эти решить проблемы невозможно. Тогда возникает, а давайте попробуем создать условия, при которых будет более лучше искать поиск, проводить поиск этого решения. Причем ту организацию, о которой я сказал, она предполагает не только создавать, не только решать проблемы в сфере безопасности, и экономики. Это должна быть экономика и безопасность, потому что сейчас экономика без безопасности, они неотделимы. Например, посмотрите, прохладка, например, нефтепроводов, газопроводов. Что это? Это вопрос экономики или безопасности? Ну, вы знаете, они между собой на самом деле плотно пересеклись. Но, с другой стороны, господин Евсеев, Россия как-то, скажем так, ни тепло, ни холодно отреагировала на попытку регулирования армянско-турецких отношений. Тоже армяно-турецкие протоколы, которые были ратифицированы в Армении и до сих пор стоят в Турции. То есть как Россия вообще относится к открытию границ между Арменией и Турцией, вот именно с точки зрения экономического сотрудничества, взаимного доверия и стратегического? Вот смотрите, значит, если Армения вступает в таможенный союз, то есть я думаю, скорее всего, для того, чтобы можно было обеспечить коммуникацию, надо будет задействовать территорию Грузии. По-видимому, по территории Грузии пойдут дополнительное количество грузов. Ну и сейчас идут. Да. И, как вы знаете, Грузия осуществляет реэкспорт через Грузию, в том числе в Турцию. Поэтому, с этой точки зрения, Армения не является закрытым государством. И Армения вполне может участвовать в таможенном союзе. Вот, и теперь вот смотрите, ведь что еще позволяет нам говорить о возможности вот какого-то выстраивания новой системы? То, что, я считаю, неминуемо произойдет улучшение российско-турецких отношений, которые сейчас несколько омрачены, положим, сирийским кризисом. В Иране к власти пришел новый президент Хасан Рухани, который готов скорректировать внешнюю политику. То есть, по сути, все игроки могут пойти на какие-то шаги. Если говорить конкретно, как Россия выступает к открытию границ, конечно, Россия выступает за открытие границ, потому что Армения союзник. Другой вопрос, может, она недостаточно активно поддерживает. Может быть, для этого есть какие-то другие причины. Может, Россия считает, что достаточно осуществлять все через Грузию. Но в целом, я считаю, что если Россия хочет нормально развивать отношения с Арменией, в том числе в сфере таможенного союза, конечно, нужно границы открывать. Но для того, чтобы границы открыть, надо к этому приблизиться, потому что сейчас ситуация в тупике. Ладно. И с этой точки зрения мы создаем просто фон для решения. Давайте, Севака, тоже включим разговор. Севак, ассоциация контрем. Вурканова или Атайсакан, այս բլոկերից դուրս տարածաշրջանային համագործակցության հեռանկարը շատ կարևոր հարց է, որովհետև կոնֆերանսը ընդհանուր կարծիք չուներ այս հարցում, երկու օր էր տևում քննարկումների ժամանակ, կարծիքները տարբեր են, ու հիմնական պարոն Եվսեևի ասած կարծիքի դեմ, ոչ թե դեմ, այլ հակառակ խոսացած մտքերը հիմնականում կայանում են նրանում, որ Իրանը, Ռուսաստանը եւ Թուրքիան օգտագործեն իրենց մեջ գոյություն ունեցող հարաբերությունները, որպեսզի թույլ չտան հարավային Կովկասի ապակայունացում։ Որովհետև ենթադրել, որ այս երեք պետությունները Կովկասի, հարավային Կովկասի կարող են ներգրավել այս երակող մեծ համագործակցության համակարգի մեջ եւ ստեղծել ինչ-որ վեց կողմանի ընդհանուր համակարգ, մասնակիցների մեծ մասը դրանում լուրջ կասկածներ արտահայտեց, ինչպես դուք արեցիք, հա։ Այդ կարծիքով մենք ընդգծեցինք մի քանի անգամ հայկական մասնակիցների, եւ անգամ ադրբեջանցի մասնակիցների, եւ անգամ լիբանանցի մասնակիցը, որ ավելի ճիշտ կլինի, որպեսզի Իրանը, Թուրքիան եւ Ռուսաստանը փորձեն օգտագործել սեփական դիրքերը տարածաշրջանում, որպեսզի թույլ չտան, որ տարածաշրջանը գնա դեպի կոնֆլիկտ եւ պատերազմ, եւ պակաս հնարավոր է, որպեսզի լինի հարավային Կովկաս եւ այս մեծ երյակը, որպեսզի ընդհանուր առանց ոչ բլոկային անվտանգության համակարգ ձևավորվի։ Այսինքն այս երկրորդ տարբերակը տարածաշրջանի փորձագետների կողմից համարվեց ավելի քիչ հավանական։ Իսկ դրսից եկածները, ասենք Իրանի ներկայացուցիչ կար եւ Թուրքիայի ներկայացուցիչ եւ Ռուսաստանի ներկայացուցիչները ընդհանուր առմամբ ավելի օպտիմիստական են դրամադրված, այսպես ասած, լավ ցանկությունների արտահայտումը բավականին շատ է։ Շատ ակտիվ դիսկուսիա եղել այս ոլորտում։ Մերոնք ո՞նց են դրամադրված։ Մերոնք ավելի քրիտիկական, այսինքն մեր խնդիրը կանում է նրանը, որ Հայաստանը, ինչպես դուք էլ նշեցիք, կա ՀԱՊԿ, ՕԴԿԲ եւ մեր անվտանգության համակարգը ինձ խարսխված է ՕԴԿԲ-ի հետ։
այդ առումով մենք որևէ այլ ընտրանք այո եւ ՀԱՊ-ը ՀԱՊ-ը հավաքական համտանգության պայմանագիրը մեզ հետաքրքրի միայն մեկ կետի համար արագարձակական ջոկատներ եւ հարցակման դեպքում մյուսների արձագանքը եւ մեր ամտանգությունը մենք հարցրել ենք դրա վրա եւ հենց այդ պատճառով ընտրել ենք այն տնտեսական միավորը որի ակունքներում կանգնած է ՀԱՊԿ-ն մա եթե մենք փոխում ենք տարածաշրջանային քաղաքականության խաղի կանոնները ում է պետք ՀԱՊԿ-ն ում է պետք մաքսային միությունը հենց այդ հարցերն է նաեւ հնչեցին որովհետեւ եթե մենք հրաժարվում ենք մեկից ապա հնարավորություն ենք տալիս, որ այդ նոր համակարգը եթե չձևավորվի, ապա հինն էլ կորի։ Այսինքն խնդիրը կանում է դրանում, մենք ոչինչ փոխել չենք պատրաստվում, այսինքն մեր անվտանգության համակարգում, բայց գտնում ենք անհրաժեշտ եւ հնարավոր, որպեսզի թուրք-ռուսական, թուրք-իրանական, իրանա-ռուսական հարաբերություններում երեք պետությունների կողմից քննարկվի այն հարցը, ինչ նրանք կարող են անել, որպեսզի թույլ չտան, ասենք Լեռնային Ղարաբաղի պատերազմի վերսկսում։ Այսինքն եւ Թուրքիան կարող է օգտագործել ցանկության դեպքում իր ազդեցությունը Ադրբեջանում կամ ներկայությունը Հարավային Կովկասում Ռուսաստանի իր ներկայությունը որպեսի կողքերի կողմերին բավականին հեռու պահի այս պատերազմի վերսկսման հնարավորությունը այստեղ առաջինը մեզ չի դա վերաբերում այլ Ադրբեջանի որովհետեւ մեր կողմից կոնֆլիկտի վերսկսման հնարավորություն չկա այսպես ասենք Թող քֆորդ են հալիևի վրա։ Նապսա կատակով ես հիշեցեմ, որ մենք քննարկում ենք տարածաշրջանային հարցերը, գովազդից անմիջապես հետո մենք խոսենք արդեն թե ինչ կարելի է ակնկալել Իրանի նոր նախագահությունից, ինչպես հայտնի Իրանի նոր նախագահը բավականին համարցակ քայլեր է անում կարգավորելու իր հարաբերությունները, երկրի հարաբերությունները արևմուտքի հետ, ինչպես կարող է դա ազդել տարածաշրջանի եւ մասնավորապես Հայաստանի վրա։ Այդ ամենը գովազդից անմիջապես հետո։ Դուք դիտում եք բանաձևը, մենք քննարկում ենք տարածաշրջանային քաղաքական իրողությունները եւ մենք քննարկեցինք Ռուսաստանի քաղաքականությունը, Ռուսաստանի քաղաքականությունը մաքսային միությունում Ուկրաինայի Հայաստանի հետ, այսպես ասած, տարածաշրջանային անվտանգության երաշխիքները եւ ժամանակի խոսելու Իրանի մասին։ И давайте поговорим об Иране. Что пытается делать новый президент Ирана, как по-вашему? Для Ирана основная цель сейчас ослабить давление стороны Запада и работать в регионе. По-моему, это получается у него. Вы знаете, получается не совсем, потому что, вот смотрите, 24 ноября было подписано соглашение, в соответствии с которым Иран пошел, по сути, на выполнение ультиматума. Но он в обмен ничего не получил. Вы удивитесь, но Европейский Союз вообще ничего почти не дает Ирану. В основном были уступки сторон Соединенных Штатов Америки. Хуже того, в соглашении принято первый этап и последний. Никакого нет механизма, как идти от первого этапа к последнему. А что такое последний этап? Это ратификация Меджлисом Исламской Республики Иран, дополнительный протокол 1997 года. Это совершенно нереально, вот нынешним составом Меджлиса. Поэтому, по сути дела, то, что первый шаг сделали, это хорошо. Но, по-видимому, это шаг последний. С этой точки зрения, можно говорить не о снятии санкций в перспективе, лишь о смягчении санкций. Поэтому проблема у Ирана и Запада останется. Но она будет не такой явной, как сейчас. И самое главное, что очень важно для Армении, вероятность войны между США и Ираном значительно уменьшилась. Существует некоторая вероятность, что Израиль может ударить, но все-таки это, если США не вмешаются, это не та проблема, которая на самом деле может серьезно беспокоить безопасность Армении. Да, но с другой стороны, вот коллега сейчас апеллировал к тому, что если США не вмешаются, то Израиль не сможет ударить по Ирану, да, как мы сейчас видим. И пролегают достаточно серьезные трещины между Соединенными Штатами Америки и Израилем, и Израиль в данном случае может выступить вполне себе самостоятельным игроком в этой в иранской проблеме, вот, независимо от США, и это, мне кажется, очень важный момент. Но, с другой стороны, у Израиля, по-моему, риторика немножко ослабевает, не была такой же враждебной, как было это где-то 2-3 месяца Это обоюдный процесс, и с иранской стороны же тоже. Ну да. А что можно ожидать от Ирана в регионе? В регионе Иран хочет предложить новые идеи, как разрешать проблему Нагорно-Карабахской республики. Я больше чем уверен, такие предложения готовятся. Как вы знаете, до последнего времени активность была стороны Минской группы ОБСЕ. Но сейчас Россия, как сопредседатель этой группы, стала несколько отходить в сторону. Поручила это Украине, как председателю ОБСЕ. И я могу заверить, ничего из этого не получится. Если Россия потеряла интерес к работе, как сопредседатель Минской группы ОБСЕ, в случае уменьшила интерес. В этих условиях для Ирана появляется некоторая возможность что-то предложить свое. Тем более был опыт достаточно интересного сотрудничества в начале 90-х годов именно по этому направлению. Это одна из идей, которую Иран предложит. Я думаю, что Иран может предложить какие-то экономические проекты. Другой вопрос, что вы говорили, что в регионе сложно их реализовать ввиду очень сложных отношений между государствами.
Тем не менее. Почти каждый месяц кого-то в Баку из посольства Ирана объявляют персоной нон-грата, отзывают от страны, потом опять идут азербайджано-иранские переговоры. То есть у них тоже напряжено. Но вот смотрите, ведь что исчезло? Исчезла сама идея использования Азербайджана как плацдарм для нанесения удара по Ирану. Но для Азербайджана, для Армении есть еще другой важный фактор. Вы знаете, когда мы оценили ситуацию в условиях возможности войны, мы исходили из того, что Азербайджан может под прикрытием вот такой начала сценария начать войну за Нагорный Карабах. Вот это сейчас, по сути дела, снято с повестки дня, и это очень большой позитив для Армении. Поэтому в целом надо исходить из того, что Хасан Рухани будет искать возможности активизации, в первую очередь, экономического сотрудничества. И, наверное, с кем? С Арменией, с Грузией или с Азербайджаном? У Ирана есть очень серьезные отношения с Арменией. Совершенно понятно, с кем надо развивать отношения. У Ирана есть хорошие отношения с Грузией. Я думаю, в свете нового руководства Иран и воспользуется этой возможностью. Иран хочет улучшить отношения с Турцией, которых учились в результате сирийского кризиса. Да. Я думаю, Иран постарается восстановить отношения с Азербайджаном, в всяком случае избежать излишней враждебности. Потому что, вы знаете, бывают случаи убийства на границе, например, случайные совершенно. Вот, в всяком случае, вот это надо как-то снять, потому что одна из задач этого, что возможна реализация так называемого транспортного коридора север-юг. И она предполагает использование как раз территории Азербайджана. С другой стороны, мне кажется, что, как вы совершенно правильно отметили, у Ирана с Азербайджаном очень непростые отношения, да, вот как вы примеры приводили, и у Армении, при всем том, о чем мы говорили, да, в общем, тоже страна иной культуры, иной религии, да, и хотя бы даже использование Ирана как посредника при разрешении Нагорно-Карабахской проблемы, да, мне кажется, весьма сомнительно в данном случае, потому что ни одна из сторон не воспримет Иран в данном случае как посредника. Может, на русский времени, чтобы прокомментировать, просто армянская позиция всегда заключалась в том, что Армения не принимает никакие предложения, которые разрушают монополию Минской группы ОБСЕ. Потому что монополия Минской группы ОБСЕ – это то, что нас устраивает. Азербайджан стремится эту монополию разрушить, чтобы сначала Иран привлечь, а потом Турцию, очень быстро отказаться от Ирана, а потом создать прецедент для привлечения Турции. Если мы говорим об этом, Иран не отказывается, так как Ирку мы хорцагет, у нее Иранец. Մեկ Հասան Ռուհանի մինչև նախագահ ընտրվելը 20 տարի ղեկավարել էր ռազմավարական հետազոտությունների կենտրոն, նրա անձնական աշխատողներ, որը այնտեղ կենտրոնի ղեկավար է, եւ ունենք բավականին ազդեցիկ էլի փորձագետ, Մերձավոր Արևելյան ռազմավարության կենտրոնի ղեկավար, ամերիկյան բեքգրաունդով, ինչը շատ կարևոր է։ Երկուսն էլ բավականին հատուկ մեսիջը բերել էին կոնֆերանսին, որ պետք է սпасել Իրան-ամերիկյան հարաբերությունների լավացման, որովհետեւ այդ լավացումը եւ միջուկային խնդրի լուծումը բխում է Իրանի իսլամական հանրապետության շահերից։ Այսինքն, կարելի է այստեղ դիտարկել, որ նա ուղարկի մեսիջեր ՍՄ-ներին, տարածաշրջանին, փորձային ՍԼՄ-ներին, կներեք։ Մյուս տեսակետից կարելի է ընդհատել, որ դա իրոք, նրանք իրականում անկեղծ էին եւ բավականին հետաքրքիր հաշվարկներ, հետազոտումներ, փուլեր էին ներկայացնում, ոնց այդ հարաբերությունները կարող են կարգավորվել։ Այսինքն, համաժողովի ժամանակ մենք տեսանք իրանական կողմից այնտեղ ռիտորիկայի բացարձակ փոփոխություն։ Хочу заметить следующее, что не зря Хасан Рухани назвали шахом дипломатии. Что может, на какой ход может пойти Хасан Рухани? Он может и предложение сделать не напрямую, а через Минскую группу ОБСЕ. И попросить, чтобы Россия эти предложения поддержала. Вы знаете, Хасан Рухани очень умный человек. Он имеет огромный опыт работы, административный. И он имеет огромный опыт инициирования различного рода предложений, серьезных очень. Поэтому я бы не стал бы недооценивать Хасана Рухани. Он может дойти с разных сторон. Ведь то, что подписали соглашение 24 ноября, это, по большому счету, можно считать провалом Ирана. Но это могут считать только те люди, которые плохо знают Хасана Рухани. Хасан Рухани победил в перспективе. Он пошел на вот эти очень серьезные уступки для того, чтобы обеспечить право на обогащение урана в будущем. И с этой точки зрения победителем, на самом деле, является не Запад, а Хасан Рухани. И поэтому я бы не стал недооценивать, в том числе по проблеме Нагорно-Карабахской республики. Поживем, мы видим. И самое главное, карабахское урегулирование. Как вы считаете, что произойдет в ближайшем будущем? Потому что, как я понимаю, самое главное событие, которое было в этом году, это что президенты обоих стран встретились. То есть это даже не
Reloading, да, как это на русском? Перезагрузка. Это не перезагрузка переговоров. Мы пока не знаем, с какого листа начали президенты. С Казани или с мадридских принципов. Мы не знаем, насколько интенсивно это все будет. То есть, как вы думаете, в какой стадии находится именно переговорный процесс? Сывак? Сывак, давай. Сывак, давай. Սուտ համաժողովի կոնտեքստում ասեմ, ադրբեջանցի հյուրի ներկայացուներ նաև, հիմնական են գաղափարները, որոնք հնչեցին, նաև ադրբեջանի ներկայացուցիչի կողմից, որ Հայաստանի միացումը ՄԱԿՍ-ի միությանը լրիվ նոր իրավիճակ է ստեղծում, եւ ադրբեջանցի փորձագետն Ռաուֆ Միրկաձիրով ասաց, որ դա սառացնցուղ էր ադրբեջանական կողմի համար, որովհետեւ արդեն ակնհայտ է, որ ինչպես դուք նշեցիք, անվտանգության համակարգից հետո գալիս է տնտեսական համակարգը, որը Հայաստանը նույնպես ընտրեց, եւ դա ստեղծում է մի իրավիճակ, որը տրիտորիական պատերազմական գործողությունների բավականին ցածր է գնում, եւ այդ պատճառով նաեւ քննարկումների ժամանակ պարզ դարձավ, այսինքն ընդունվեց, որ ներկայումս բավականին լավ իրավիճակ է ստեղծել բանակցությունների վերսկսման համար, մանավանդ որ երեք երկրներում էլ, ավելի ճիշտ երկու եւ Ադրբեջանում եւ Հայաստանում անցել են նախագահական ընտրությունները, եւ նույն ժամանակ Վրաստանում էլ նոր նախագահ, ընդհանրապես տարածաշրջանում որոշակի կայունության շրջան է սկսվել։ Այդ են հիմնական խնդիրները եւ բոլորն էլ ընդգծեցին, որ բավականին լավ պատուհան է բացվել, եթե ոչ կարգավորման համար, ապա կարգավորման շուշ բանակցությունների ակտիվացման համար։ Да, мне хотелось выразить российскую позицию. Россия собой хотела подменить сопредседателей. И была безумная активность во время президента Дмитрия Медведева. Да. Она ни к чему не привела, наверное, потому, что России недостаточно возможности влияния на азербайджанскую сторону. И с этой точки зрения Россия уперлась в решение, которое не может обеспечить, в том числе ресурсами, политическими ресурсами. Если бы в это время США бы так же активно работали бы с азербайджанской стороны, как Россия, но с армянской стороны, может быть, удалось выйти на решение, но с США были другие проблемы. Я не очень верю, что Франция окунется и начнет активно помогать. Но в связи тех изменений, которые сейчас происходят, я думаю, что США могут повысить свою роль, участие как сопредседателя Минской группы. Ну, смотрите, с армянской точки зрения, реально ли, что мы ожидаем какого-то урегулирования? Если взять, что Ильхам Алиев, просто по его приказу, Рамиль Сафаров, который просто убийца, становится национальным героем. Где в стране, где национальная политика — это антиармянская агитация. Где даже люди боятся говорить, что где-то, когда-то встречались с армянским. То есть антиармянская агитация и вот эта враждебность — это не только, скажем, на подсознании или на бытовом уровне. Нет, это четкая, уже десятилетиями идущая политика, национальная политика Азербайджана. Вы думаете, вот эта страна, она готова, вот Ильхам Алиев, он готов просто раз в один день проснуться и сказать, а давайте, ведь переговорный процесс — это компромисс. Ты должен что-то дать, чтобы что-то взять. В стране, где ненавидят армян, в этой стране возможно ли какое-нибудь политическое руководство, которое скажет, знаете, мы должны быть готовы к компромиссам к армянам? Вы знаете, вот вы в тот момент, когда вы говорили, да, я вспомнил пример Шарля де Голля, который буквально там за очень короткий период, да, вначале он сказал, что мы не отдадим там ни единой пяди колониальной земли в Северной Африке, да, и буквально через какое-то время он там чуть ли не в 24 часа там отдал приказ об эвакуации всех там, всех лояльных и франкоязычных людей, и то есть это все случилось. Искусство политики-то как раз, на мой взгляд, в том и заключается, да, чтобы... он, кстати, если мы помним, Шарль де Голль потерял очень много голосов на этом, потерял большую долю популярности на таком решении. И потом он вернулся. Да, да, понятно. Вот. И умение политика и искусство политики как раз, на мой взгляд, и заключается, чтобы уметь вовремя поменять точку зрения. И то, насколько окажется и вообще готов ли к этому нынешний президент Азербайджана, да, это, в общем-то, и станет, как мне кажется, своеобразным тестом его на то, насколько он действительно состоявшийся политик, а не тот политик, которому власть перешла по наследству. Поскольку у нас мало времени, и последний вопрос. Скажите, пожалуйста, вот президентские выборы в Азербайджане уже закончились, закончились в Армении, закончились и в Грузии, начинаются в следующем году в Турции. Можно ли сказать, что сейчас Южный Кавказ вошла в какое-нибудь в стабилизационное русло? То есть вот стабильность на Кавказе. Сейчас можно говорить только о том, что у трех президентов Кавказских республик нет временных ограничений. То есть у них есть время, в период которого они могут проблему решать. В чем проблема сейчас, проблема Нагорно-Карабахской республики? В том, что действительно народ
категорически против любого компромисса. С этой точки зрения, для того, чтобы идти по проблеме поиска вот этого компромисса, да, нужно вначале постепенно изменить ситуацию внутри страны. Это касается и Армении, и Азербайджана. Только в том случае, если в обоих государствах будут люди, которые будут хоть воспринимать какой-то компромисс, в этом случае можно говорить о попытке разрешения этой проблемы. Совершенно сейчас нет. Этого компромисса нет. Поэтому проблему сейчас не решить, но можно проводить политику, там, например, какой-то народной дипломатии. Да. Можно какие-то... То есть потихоньку менять не ситуацию. Не идут ни на какие контакты. Не идут абсолютно ни на какие контакты. Спросите Севага, знаете, сколько было даже региональных конференций в Тбилиси? Не идут никаких, боятся армян. Но все равно надо продолжать работать в этом направлении. Правильно. А если в контексте не Карабаха, а в самом Южном Кавказе, можно ли сказать, что мы сейчас в каком-то периоде, в каком-то пространстве, где можно, скажем так, говорить о стабильности региона? Или пока нет? Мне кажется, что тут не очень было бы правильно рассматривать регион сам по себе, да, и следует его рассматривать, ну, если не в общем мировом, да, то, по крайней мере, в евразийском контексте. И то, что мы видим сейчас, то, что происходит в Сирии, да, и сложную ситуацию там в соседних странах, и нерешенную проблему с курдами, и это, все это в любой момент может повлиять на ситуацию в регионе, да, и поэтому, конечно, как мне кажется, вы совершенно правы, да, те факторы, о которых вы говорили, они являются стабилизирующими факторами, являются, но говорить о том, что вот сейчас все будет хорошо, мне кажется, не стоит, потому что рвануть может где угодно, в любой момент, и скажется это и на регионе в том числе. Ну вот посмотрите, ну что реально наблюдается? Реально непосредственной угрозы внешней безопасности Южному Кавказу сейчас нет. Непосредственной угрозы. Угу. В этих условиях, в условиях изменения всей ситуации не только на Кавказе, но и на Ближнем и Среднем Востоке, который имеет и некоторую позитивную динамику, в частности, по позиции Египта, который стал оппонировать Саудовской Аравии, в этих условиях, я думаю, надо все-таки начинать поиск каких-то путей согласования позиций. Не разрешать проблему Нагорного Карабаха, потому что сейчас не можем ее решить. А нужно искать возможность повысить меры доверия. Вот чего нам не хватает сейчас, это мер взаимного доверия. Вот как повысить? Здесь есть разные пути. Надо бороться за повышение меры взаимного доверия. До тех пор, пока народы не будут доверять друг другу ни в чем, никакой компромисс в принципе невозможен. Просто вот это 5 лет идут переговоры, это армянское предложение убрать снайперов с линии фронта. То есть Азербайджан даже на это не идет. То есть это не только азербайджанских снайперов убрать, но и армянских снайперов. То есть это мера доверия очень высокая. Просто. И собак последнее ваше слово. А, для передачи. Иракан шат это кркире, вот это баваканы тарбер тесакет, не ли с этим хамажовым жаманак, и в туркакан, и в адрбеджанакан, и в иранакан. Полоны ленгцумен в ркайнуцан шерджаны ворошаки сксвел. Хаменайн депес харафаин ковкасу, мы с антрутюнерит сето. Եվ այդ անկայունությունը, որը կա մերձավոր արևելքում, եթե չտեղափոխվի դեպի հարավային Կովկաս, ապա այստեղ զարգացման համար բավականին օբյեկտիվ հնարավորություններ ունենք։ Տնտեսական զարգացում։ Տնտեսական։ Եղավ, պարոնակ, շնորհակալություն մեր ծրագրի մասնակցելու համար, սպասիբա։ Ответ из Элерсон-Технер, если сейчас нам в Урменг зруцумейнг, Норованг, Гитакартака, Нимнадрами, Казмаки, Эрпас, Гитажовый Маснаки, Снариеду, Райшапа, Терунец, Афхайстану, Мерзруци, Арита, Тарта, Шоджана, Инзарга, Цумнен, Инге, Ишпайс, Тайсак, Ирверчум, Ирхоски, Верчум, Наката, Цимер, Порта, Гетнера, Айо, Артаким, Ватан, Карафайнков, Касум, Чист, Партнум, Ере, Гертунер, Мутрусунер, Аварт, Пацен, Ках, Нараворуцун, Ев, Шанс, Банак, Цен, Гортун, Тацетарис, Карове, Шаршпель, Ев, Наев, Са, Хармар, Ев, Пате, Ռիթը այս ընթացքում օգտագործելու տարածաշրջանային ինտեգրացիոն, տնտեսական և նաև ամտանգության համակարգերը, այսպես ասած, ավելի խորացնելու և կայունությունը ցեմենտելու համար։ Սա համարոտ է, թե բացայք թողել մեր զրույցը, դուք դիտում եք Արմիզի Բանաձևը, շնորհակալություն ուշադրության համար և ցտեսություն։